Это наша вторая экспедиция. Мы остановились на том, что мы нашли этого демонического кота. Лови! Лови его! Лови! Поймал? Да. Так, аккуратно, он может кусаться. Он набегает. Ай, ёпти. Лови этого кота демоничка. Ёлки. Это еще кот дереволаз. О, хвост не поднял, так что все. Он камеру бьет. Ай, когти! Сейчас надо заснять его лицо, а то никто нам не поверит. Морду, да. Он бьет тебя! Очень больно. Ай! Хвост не поднял, значит упал. Он не хочет показывать свое лицо, он закрывает глаза. Ай, снимай. Я его держу. Продолжение следует.